Slava Bogu. Иисус Господь, и Он среди нас. Аминь. И, пожалуйста, давайте встанем и будем молиться. Будем начинать наше собрание. Бог благ. Бог благ, и Его милость во веки. Аминь. И я зачитаю Евангелие от Луки, 18 глава, стих 8. Написано тут такие слова. «Сказывай вам, что подаст им защиту вскоре. Но Сын Человеческий, пришедший на землю, найдет ли веру?» То есть Сын Человеческий, пришедший, найдет ли веру на земле? Вот то, что самое важное. Когда Иисус придет, найдет ли Он веру? Тут не написано, что когда Иисус придет, найдет ли Он храм? Найдет ли Он, как сказать, я не знаю, политиков, экономистов или благословения? Он говорит, найдет ли Он веру на земле? Потому что самое важное, мы должны понимать, мы с тобой, что дьявол всегда атакует именно веру твою, именно веру мою. Дьявол на самом деле не атакует, так скажем, поймите правильно, он не атакует твое здоровье. Он атакует твою веру на исцеление. Чтобы ты не верил в это, что это твое. Дьявол не атакует твою семью. Он атакует веру в том, что семья, то есть он атакует твою веру. Во всем, что дьявол делает, он атакует прежде всего твою веру и мою веру. Поэтому Иисус говорит, когда Сын Человеческий придет, найдет ли Он веру? Значит, вера – это та драгоценность, которая Иисус Христос, когда Он придет, на которую Он будет больше всего обращать внимание. Важно, верим ли мы еще. Или же наше хождение становится просто машинальным. Верили ли я? Верили ли ты? В этом стихе есть два момента. Сын Человеческий, который придет, и речь о нашей вере. То, что Сын Человеческий придет, это факт. Аминь. То, что Он придет, это факт. Мы не можем это изменить. Он придет. Вопрос. Теперь, с Его приходом, будет ли вера? Это от нас зависит. Он свою часть исполнит. Он придет. Но найдет ли Он тебя в вере? Меня в вере? Почему это так важно? Потому что Иисус знает, что в нашем христианском хождении время от времени мы как люди, мы попадаем в рутины. То есть мы люди, в какой-то момент ты привыкаешь к чему-то. Как только это становится привычкой, простой привычкой, тогда вера убирается. Поэтому мы должны бодрствовать, стараться хранить веру. Потому что вера – это единственный элемент, который позволяет тебе от Бога получить. Вера – это как конвертисер, как называется? Конвертисер. Ну, так скажем, преобразователь, который преобразует то, что духовное, к нам физическому. Без веры угодить Богу невозможно. То есть, все, что связано с Богом, так или иначе, оно зависит от моей веры, от твоей веры, от нашей с тобой веры. Аминь. Поэтому не пренебрегай этим фактором, что когда ты идешь в Дом Божий, когда читаешь Слово Божие, когда приходишь, подключай свою веру, какая бы она ни была, даже возможно гречного зерна, но она нужна. Даже если она очень маленькая, но она нужна, она крайне нужна. Если ее не будет, то мы с тобою. Выходит так, что мы как бы свое время теряем. А время-то мало, и терять ее не хочется особо. Аминь. И так мало осталось нам. Сколько еще терять время? Поэтому послушай, ты и я, нам нужно быть людьми веры. Аминь. Ты должен быть человеком веры, и я человеком веры. Человек веры, это не только человек, который все, он горы сдвигает, все. Послушай, человек веры.
Это человек, который ставит свое упование на Господа. Который понимает: Господь, Ты моя защита. Господь, Ты все для меня. Господь, куда я пойду без Тебя? Куда мне идти без Тебя, Господи Боже? Моя жизнь, все во мне кричит и стремится к Тебе. Господь, то, что я вижу, это видимое, но есть невидимое, которое я не вижу. Вера говорит в Тебе: Господь, все, что я не проходил, я буду знать, что жив мой Искупитель. Вера говорит в Тебе. Вера позволяет тебе реагировать на то слово, которое тебе проповедуется. Написано об апостоле об Иисусе, что видя веру их, значит, веру как-то можно видеть даже. Веру как-то, потому что есть какая-то форма поведения человека. Конечно, мы не владеем внешностями, но все равно есть какое-то как поведение, есть какой-то настрой человека, который может иногда говорить о его вере. Никогда не теряй веру. Не превращай свое христианство в простом хождении. Послушайте, Бог реален. Насколько ты и я, мы реальны, настолько и Бог реален. Если ты веришь, что ты есть, ну как сказать, ну что ты есть вообще, знай, что Бог тоже есть. Если ты сомневаешься в своем существовании, тогда ты можешь и в Боге сомневаться. Но если ты убежден, что ты есть, значит и Бог есть. Аминь. И давайте вместе просто придем к Нему в молитве. Просто открой свое сердце. Возможно, есть какие-то вещи, которые тебе мешают, какие-то переживания. Я скажу так: послушай, ты пришел в Дом Божий. Ты пришел на правильном месте, где хозяин дома говорит тебе: дай мне твои переживания. Где он говорит тебе: отдай мне то, что тебя глючит. Он говорит тебе: отдай мне это, отдай мне. Я хочу тебя освободить. Эта ноша слишком тяжела для тебя. Отдай это мне. Послушайте, Бог реален, Он жив сегодня. Мне нравится детская песня. Бог не умер, да, Он жив. Там руки дай Ему, сердце дай Ему. То есть Бог не умер. Он жив. И дьявол хочет тебе и мне внушить, что твое христианство, смотри, но что ничего не меняется. Где этот Бог? Послушай. Чтобы дьявол не говорил, знай одно: он также существо сотворенное. Он не создал, он сотворенная личность. Есть Бог. Давайте будем уповать на Него. Давайте будем поднимать свой взор к Нему. Просто оставь это. Отбрось переживания. Направь свое сердце к Нему. Направь свое сердце к Нему. Аллилуйя, Господь Иисус. Аллилуйя. Аллилуйя, Иисус. О, Господь, мы благодарим Тебя. Господь Бог, мы благодарим Тебя. Господь Иисус, мы благодарим Тебя. Аллилуйя. Боже, в этот день мы собрались в Твоем доме. Господь, мы собрались в доме Твоем, и мы пред Тобой стоим. Нет подобного Тебе, Господь Божий. Господь, нет подобного Тебе. Нет подобного Тебе, Господи Божий. Господь Бог, Ты сказал, чтобы мы
приносили к Тебе, Господь Божий, все наши трудности, все, что, Господь, нам мешает. Господь Бог, Ты говоришь, что мы открывали Тебе наши сердца, мы изливали пред Тобой, Господь Бог, свою душу. Господь, бывает так, что тяжело. Бывает так, что, Господь, нелегко. Бывает так, что, Боже, такие атаки. Мы даже не знаем, с чего начинать, как начинать молиться. Но Господь Бог, Библия говорит нам, что надеющийся на Господа никогда не будет в постижении. Господь Бог, проходя трудности, проходя испытания, Господи Божий, когда тяжело, возможно, Господь, мы знаем, что есть трон милости. И когда мы туда приходим с дерзновением, там мы получаем благодать для благовременной помощи. Есть благодать Твоя, Господь, который помогает нам пройти все. Есть, Господи Боже, Твоя благодать. Отец, мы превозносим Тебя на этом месте. Мы благодарим за благодать. Мы благодарим за благодать Твою, Господь. За сверхъестественную силу от Бога, помогающую нам или же позволяющую нам пройти сквозь любые трудности. Мы благодарим за благодать. Как Ты сказал Павлу, довольно для Тебя благодати моей. Как и сегодня Ты говоришь каждому на этом месте. Ты говоришь каждому моему брату, каждой моей сестре. Ты говоришь, довольно для вас моей благодати. Ты говоришь, достаточно сила в моей благодати. Ибо моя благодать и есть моя сила. Значит, достаточно для вас моя благодать, чтобы вы смогли побеждать. Сказал Павлу, довольно для тебя моей благодати. Довольно. Оно достаточно. И я провозглашаю прямо сейчас победу Твою в жизни каждого здесь. Господь, я провозглашаю победу Иисуса Христа. Я провозглашаю победу Иисуса Христа на этом месте. В жизни каждого человека, в моей жизни, в жизни каждого брата, каждой сестры, в жизни нашей церкви, в жизни тех, Божьих, которые отсутствуют. Мы провозглашаем, Господь, чтобы Твоя победа стала нашим наследием, нашим достоянием. Господи Боже, дай каждому из нас это откровение. Дай каждому из нас, Господи Боже, это откровение о силе благодати Твоей, о престоле милости. Господи Боже, о, мы благодарим Тебя, что во Христе Иисусе есть победа. Она была совершена на Голгофском кресте. Иисус, Ты совершил все. И Ты сказал, свершилось искупление. Свершилось. Ты победил дьявола. И сегодня Ты дал эту победу Твоей церкви. Научи нас, Господи, ходить в победе. Научи нас, Господь, облечь на себя одежды радости, одежды победы, Господь. Чтобы, Боже, мы не ходили в уныние, мы не ходили в депрессии, потому что служение Богу – это жизнь.
Служение Богу приносит жизнь. Служение Богу укрепляет нас. Служение Богу позволяет нам быть победоносным. Служение Богу дает нам быть трезвым и бодрым. Господи Боже, помоги каждому иметь откровение, иметь понимание. Боже, чтобы он знал, он понимал, Господи Боже, что на самом деле он является храмом для Духа Святого, что в нем сила Божья. И Дух Святой готов через него, через меня, через каждого делать великие дела. Я молюсь о вере каждого. Помоги нам, Господь, верить в сверхъестественное. Помоги нам верить в чудесах. Помоги нам верить, ожидать и действовать в согласии со Словом Твоим. Мы хотим видеть Божьи чудеса на земле живых. Мы хотим видеть Божьи чудеса в нашей жизни. Мы хотим видеть Божьи чудеса в наши дома. Мы хотим видеть Божьи чудеса, Божью руку. О, мы хотим видеть это. Чудеса Божьи в жизни каждого человека в церкви. Господь, мы хотим видеть силу Твою в действии. Благодарим Тебя, Господь. О, благодарим Тебя, Господь. Спасибо Тебе, Господи. Мы превозносим Тебя на этом месте. Аллилуйя, мы превозносим Тебя, Господь. Превозносим имя Твое. Господь, мы благословляем этот город. Господь, мы благословляем город Божий, в котором мы живем, в котором, Боже, Ты поместил и поселил нас. Мы благословляем этот город именем Твоим, Иисус Христос. Мы благословляем каждого человека, Божий, каждого, кто живет в Монреале, Божий, вокруг Монреаля, Божий, в этой провинции. Мы провозглашаем, Господь, спасение мужчин и женщин, детей, стариков, молодых людей, Господь Божий, взрослых людей, Божий. Мы провозглашаем Твое спасение в каждом доме. Боже, мы верим в это, что Ты желаешь спасти всех людей. Ты умирал на кресте не просто символично. Ты умирал на кресте по-настоящему ради искупления, ради избавления, ради спасения каждого человека на этой земле. И мы молимся, Господь, чтобы Евангелие открывалось людям. Мы молимся, Дух Святой, чтобы Ты касался сердца людей. Ты касался людей, чтобы люди спасались. Мы разрушаем всякий дух неверия. Мы разрушаем всякий материализм. Мы разрушаем, Боже, мы разрушаем всякий скептицизм во имя Иисуса Христа. Мы разрушаем всякое неверие в людях. И мы провозглашаем, чтобы Твое Слово достигало сердца. И мы провозглашаем, Боже, давай нам возможность для проповеди Евангелия неверующим людям. Давай нам возможность для проповеди Евангелия, Господь Божий, неспасенным людям. Давай нам возможность говорить с тем, которые уже отступили, которые отстыли. Давай возможность нам говорить для Тебя во имя Иисуса. Во имя Иисуса Христа. Отец, мы молимся за спасение людей. Воля Твоя, это Твоя воля, Господи Божий. Это Твоя воля спасения людей. Твоя воля спасения людей. Мы благодарим Тебя, аллилуйя. О, аллилуйя. Благодарим рондороболо синдараба шекерея. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, Господь, Бог, Господь Божий, мы благословляем и мы разрушаем дела дьявола. Мы разрушаем его план по отношению к жизни людей.
Мы разрушаем план сатаны. Мы разрушаем его дела против церкви, против верующих. Мы разрушаем его дела. То, что он мешает людям принять Евангелие, то, что он людей обманывает, мы разрушаем его обман. И мы говорим людям: выходите на свободу. И мы говорим: выходите на свободу. Мы благословляем каждую поместную церковь. Мы благословляем каждую поместную церковь. Мы благословляем, Боже, все русскоязычные церкви, все русскоговорящие церкви во имя Иисуса. Мы молимся, Боже, о всех русскоговорящих населении, об их спасении, об их спасении, об их спасении, об их спасении во имя Иисуса. О, Отец, мы благодарим Тебя. Аллилуйя, Господь. Господь, мы простираем свои руки к небесам. Откуда, Боже, приходит наша помощь? Помощь наша от Тебя, помощь наша от Господа, сотворившего небо и землю. Помощь наша от того, который не даст поколебаться ноги наши. Потому что Он не дремлет и Он не спит. Господь, мы величаем и мы благодарим Тебя. Аллилуйя, слава Тебе, Господь, хвала Тебе. Все награды и венцы свои отдам, все заслуги и хвалу кладу я пред Тобой. Ведь подобного Тебе не видел мир. Лишь Ты один достоин, Ты один достоин. Близок Ты ко всем, кто имя Твое чтит. Вечно щедрый, вечно любящий, все тот же Ты. И за то, что жизнь мою насытил Ты, воздам Тебе всю славу, воздам Тебе всю славу. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог, принять всю честь. Я живу для Тебя, и все, что есть внутри меня, поклоняюсь я. Близок Ты ко всем, кто имя Твое чтит. Вечно щедрый, вечно любящий, все тот же Ты. И за то, что жизнь мою насытил Ты, воздам Тебе всю славу, воздам Тебе всю славу. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог, принять всю честь. Я живу для Тебя, и все, что есть внутри меня, поклоняюсь я. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог, принять всю честь. Я живу для Тебя, и все, что есть внутри меня, поклоняюсь я. Чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я. Чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог.
есть внутри нас, Господь. Мы славим Тебя. Мы поклоняемся Тебе, потому что Ты один, Иисус. Ты один достоин высшей славы. Ты один достоин принять всю честь. Слава Тебе, Бог. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог, принять всю честь. Я живу для Тебя, и все, что есть внутри меня, поклоняюсь я. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог, принять всю честь. Я живу для Тебя, и всем, что есть внутри меня, поклоняюсь я. Чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я. Чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я. Чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог, поклоняюсь я. Чту Тебя, славлю я Тебя, мой Бог. Господь, благодарим Тебя, Иисус. Аллилуйя, Сeigneur. Мы поклоняемся Тебе, Господь, мы чтим Тебя. Мы чтим Тебя на этом месте, Господь. T'honorons dans cet endroit. Мы чтим Тебя, Господь. T'honorons dans cet endroit. Благодарим Тебя и славим. Nous te remercions et nous te Ты glorifions. достоин всей славы, Tu mérites Ты toute la достоин gloire, хвалы, Ты достоин toute чести. l'adoration. Tu mérites le Господь, наполняй нас. Seigneur, remplis-nous. Наполняй наши сердца, Remplis nos Господь, cœurs. наполняй нас своим присутствием. Oh, remplis-nous de ta présence. Наполняй нас своим Духом Святым. Remplis-nous de ton esprit. Наполняй наши сердца, Remplis Господь. nos cœurs, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. О, возьми это собрание Божье под своим полным контролем. Prends le contrôle de ce culte d'aujourd'hui. Научи нас. Enseigne-nous. Говори к нам. Parle-nous. Пусть Твое Слово сегодня Que ta parole aujourd'hui формирует наше мышление. puisse changer la manière de penser. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дайте Богу большую славу. Acclamons pour le Seigneur. Благословение большое спасибо, пусть Бог вас благословит. Слава Богу. Пожалуйста, присаживайтесь, пусть Бог нас Asseyez-vous, благословит. s'il vous plaît. Que le Seigneur vous bénisse. Хорошо. Я буду делиться с вами словом от Бога. Je vais partager avec vous la parole de la part de Dieu. И называется тема моя «Каждый смотри, как строит». Le thème que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit. И это слово взято, можно этот стих поставить, 1 Коринфянам 3:9. Et ce passage biblique est pris du livre de 1 Corinthiens, le chapitre 3 et le verset 10. Каждый смотри, как строит. Поэтому оттуда именно я взял это, потому что на русском языке как-то звучит интересно, но отрывок я взял как название моей проповеди. Et que chacun bâtisse qui prenne garde comment il bâtit. J'ai pris ce passage dans le livre de Corinthiens. Итак, понятно, каждый смотри, как строит, значит, речь идет о строительстве. Bien sûr, quand on parle que chacun prenne garde comment il bâtit, on parle de la construction. И когда мы с вами, как дети Божьи, приходим в церковь, Quand vous et moi, comme les enfants de Dieu, nous venons à l'église, мы слушаем проповеди, nous écoutons les prédications, или же мы по видео смотрим, или же мы читаем. ou bien nous regardons au travers des vidéos, ou bien nous lisons. Цель, на самом деле, суть всего этого,
L'objectif de tout cela, чтобы мы могли послушать и предпринимать какие-то действия. est que nous essayons d'entendre, de recevoir et essayer d'agir selon certaines actions. Если проповеди или чтение, или то, что мы знаем, они не сопровождаются какими-то конкретными действиями в направлении того, что мы услышали, то фактически мы, ничего с нами не происходит. Et si ce que nous avons reçu au travers des prédications, ou bien ce que nous avons lu, ou bien ce que nous avons entendu, si nous ne le mettons pas en application, ça veut dire que nous ne recevons rien de ce que nous avons entendu. Потому что выходит так, что мы слушаем, C'est-à-dire que nous entendons quelque chose, но после этого мы отходим так и ничего не предприняв. et après cela, nous nous mettons de côté et nous n'avons absolument rien reçu de cela. И таким образом, если нет в нас перемен, вопрос не в том, что Бог не действует, вопрос в том, что мы никак не пытаемся это слово претворить в действие. Et la question est que quand nous recevons quelque chose, s'il n'y a rien qui change en nous, ça ne veut pas dire que Dieu ne nous change pas. Ça veut dire que quand nous recevons cette parole, nous ne faisons rien pour agir conforme à cette parole. И давайте мы с вами откроем Евангелие от Матфея, 7 главу. Et nous allons ouvrir avec vous l'évangile de Matthieu, le chapitre 7. Матфея 7. L'évangile de Matthieu, le chapitre 7. И я читаю с 24 стиха. Je lis à partir du verset 24. Это очень известная история. C'est une histoire que tout le monde connaît. И это одно из самых таких притч, где все и так понятно. C'est un des proverbes là où tout est, on comprend tout. Написано же такие слова. Il est écrit ces mots. Итак, всякого, кто слушает слова мои эти и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и устремились на дом тот. И он не упал, потому что основан был на камне. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. А всякий, кто слушает эти слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке. Mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на этот дом, и он упал, и было падение его великое. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et ont battu cette maison. Elle est tombée et sa ruine a été grande. И когда Иисус окончил слова эти, народ дивился учению его, ибо он учил их, как власть имеющий, а не как книжники и фарисеи. Après que Jésus eut achevé ce discours, la foule fut frappée de sa doctrine, car il enseignait comme ayant autorité et non pas comme leurs scribes. И такую эту же историю нам об этом говорит евангелист Лука. La même histoire est également racontée par l'évangéliste Luc. Это Лука 6. L'évangile de Luc, le Потому что chapitre 6. он некоторые вещи уточняет. Parce qu'il apporte lumière sur certaines choses. Лука 6 с 47 стиха. L'évangile de Luc, le chapitre 6, à partir du verset 47. 47. Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои и исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящему дом, который копал, углубился и положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение, и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне. Il est semblable à un homme qui bâtissait une maison, a creusé profondément et a posé le fondement sur le roc. Une inondation est venue et le torrent s'est jeté contre cette maison sans pouvoir l'ébranler parce qu'elle était bien bâtie. А слушающий и не исполняющий подобен человеку, построившему дом на земле без основания, который, когда наперла на него вода,
тот час обрушился, и разрушение дома этого было великое. Mais celui qui entend et ne met pas en pratique est semblable à un homme qui a bâti une maison sur la terre sans fondement. Le torrent s'est jeté contre elle. Aussitôt, elle est tombée et la ruine de cette maison a été grande. Amen. Amen. Итак, мы с вами взяли два отрывка из Библии, Et nous avons pris avec vous deux passages bibliques dans de la которые Bible говорят нам о строительстве, о двух домах. et qui nous parlent de la construction de deux maisons. Мы должны прежде всего понимать, что когда мы читаем Матфея, Nous devons d'abord comprendre quand nous lisons l'évangile de Matthieu, одно из самых сильных учений un des grands enseignements qui sort это de cet учение évangile, о Нагорной проповеди. c'est l'enseignement à Когда 5 глава, 6 и 7 глава, они все идут вместе. Это Нагорная вот. quand le chapitre 5, 6, 7, ils vont tous ensemble. И вот, то, что мы прочитали с вами, Ce que nous avons lu avec vous, это как итог, как завершение, как вывод. c'est comme la conclusion de la fin. И поэтому мы должны понимать, что это не просто как бы отрывок, который отделен, это вывод из всего Нагорной проповеди. Et ce n'est pas juste une partie qui a été prise, mais c'est plutôt la conclusion du sermon sur la montagne. Поэтому, чтобы понимать правильно, нужно понимать, надо вернуться на Нагорную проповедь, посмотреть, о чем он там говорил. Et pour bien comprendre, il faut repartir vers le sermon de la montagne pour comprendre de quoi il parlait. И потом в конце Иисус говорит, теперь, кто слушает и не исполняет, а слушает что? Слушает то, чему я учил все, с 5 по 7. Et maintenant, à la fin, Jésus dit que celui qui entend et qui ne met pas en pratique, entendre quoi? Tout ce qu'il a partagé depuis le chapitre 5 jusqu'au chapitre 7. Так или иначе, Qu'on le veuille ou pas, мы должны понимать, nous devons comprendre что в этой стройке Бог дает свободу каждому. dans cette construction, Dieu donne la possibilité à chacun de faire son choix. То есть каждый строит на том основании, которое он хочет построить. Chacun bâtit sur le fondement qu'il veut bâtir. Либо Soit, кто-то взял, он построил на прочном, а кто-то подумал, мне такое не нужно, такие усилия, я построю себе на, на мягком, так скажем, основании. ça veut dire que chacun prend une décision, soit l'autre prend la décision de bâtir sur ce qui est solide, et l'autre prend la décision de bâtir ce qui est mou. Точно так же, как и в нашей жизни. Знаете, façon, кто-то решает, я постараюсь, я хочу поступать так, как Бог говорит, как Слово Божье говорит, другой скажет, как я по-другому поступлю. Comme dans notre vie, chacun peut dire que moi je vais essayer de faire des efforts pour agir selon la parole de Dieu, et l'autre va dire non, moi je vais agir d'une autre manière. Потому что даже Иисус говорит, он тут как бы дает, он как бы определяет этих строителей. Один он называет мудрым, другой как бы, не мудрым. Et ici même Jésus donne Il est un peu la groupe, définition de ces bâtisseurs. Il dit que un il est sage, l'autre est insensé. Потому что, почему Иисус сказал, не в результате падения, когда эти люди начали строить, Иисус уже понимает, что он не мудро стоит. Le fait n'est pas le fait que les maisons sont tombées, mais quand il construisait la maison, Jésus a déjà dit que lui, il ne bâtit pas de façon sage. И мы это обнаружили, когда мы видим исход. То есть, когда пришли бури, наводнение, все, один дом устоял, другой дом упал. Et cela, nous le voyons quand il y a eu des situations, il y a eu la pluie, il y a eu le torrent sur une autre maison qui est tombée, et l'autre n'est pas tombée, elle est demeurée. Сложные обстоятельства, Les situations difficiles, они открывают основание, на котором мы строим свою жизнь. elles nous ouvrent la base ou bien le fondement sur lequel nous avons construit notre vie. Трудности, они как выявляют из тебя или из меня. Вот что внутри меня, внутри тебя есть.
Les difficultés font sortir de ton intérieur et de mon intérieur. Qu'est-ce qui est à l'intérieur de nous? Потому что когда люди проходили, возможно, возле этих домов, они даже не замечали, потому что два дома одинаковые, ну так грубо говоря, два дома, но что тут два дома стоят. Но когда пришли бури, именно тогда было видно, какое было основание под этим домом, а какое было под этим домом. Et quand les gens passaient en regardant les deux maisons, elles étaient semblables. On ne savait pas qu'est-ce qui étaient les fondements. Mais quand il y a eu les difficultés, le torrent et le vent, c'est là où on a vu quelle maison était bâtie sur quel fondement. Итак, И voilà. когда мы проходим через бури, Et quand nous passons au travers du torrent, или наводнение трудности, ou bien des difficultés, ou bien quand il y a мы une видим inondation, главную проблему в них. nous voyons le principal problème en eux. И мы считаем, что именно эти бури разрушают нас или нашу жизнь. Et nous lisons que ces torrents détruisent nos vies ou bien nous détruisent. Но Христос, Mais Christ, Он говорит иначе. il dit d'une autre façon. Проблема не в том, что происходит извне. Le problème, ce n'est pas du fait que ce sont ceux qui viennent de l'extérieur. То есть обстоятельства, с которыми мы столкнулись. Les circonstances dans lesquelles nous nous sommes retrouvés, А проблема в том, что происходит внутри нашего сердца, когда эти обстоятельства приходят. le problème, qu'est-ce qui arrive, qu'est-ce qui se passe dans notre corps, notre cœur quand ces circonstances arrivent. Проблема именно в том, что мы сами построили дом свой на песке. Le problème est que nous-mêmes, nous avons construit, nous avons bâti notre maison sur le sable. Поэтому эта ситуация она только показывает наше, как сказать, зыбкое, наше ненадежное основание. Voilà pourquoi cette situation vient seulement pour montrer le fait que nous avons bâti sur un fondement qui n'était pas solide. Кто-то сказал, Il y a quelqu'un qui a dit таланты que les talents образуются в покое. se forment dans le calme, Характеры le caractère. среди житейских бур. C'est au travers des difficultés de la vie. Характер Le caractère среди житейских бур. se forme au travers des difficultés de la vie. Среди этих бур и потрясений Au travers de ces torrents, de ces difficultés, характер он крепнет. le caractère se renferme. И он прямо как сталь в горнине. Il devient solide comme le roc. Потому что трудности, с которыми мы сталкиваем, они выявляют то, что в нас находится. То есть они уже выявляют в нас характер, стержень. Есть ли внутри тебя, есть ли внутри меня что-то. Parce que les difficultés au travers duquel nous passons ou bien nous traversons, elles font ressortir de l'intérieur de nous s'il y a quelque chose là-bas. Было бы, ну, ненормально, если я подойду к зеркалу, Ça aurait été pas normal si j'arrivais devant le miroir и я смотрю, et que je regarde au miroir что у меня седина появляется, et que je vois que je commence à voir les cheveux blancs и я разобью тебя в зеркало. et je dis que je vais te briser, je vais te casser le miroir. А что зеркало плохое сделало? Qu'est-ce que le miroir t'a fait de mal? Ну, или что зеркало мне плохое сделало? Et ou bien qu'est-ce que le miroir m'a fait du mal? А иногда мы так себя словно и ведем. Souvent, nous agissons de la sorte. Поэтому человек, который строит на камне, Voilà pourquoi la personne qui construit sur le roc, он доверяет Божьей мудрости, когда жизнь сбивает с пути. il fait confiance à la sagesse de Dieu quand les situations de la vie essaient un peu de le dévier de son chemin. Он полагается на Божью силу, когда видит свою слабость. Il fait confiance à la puissance de Dieu quand il voit ses faiblesses. Он смотрит на все происходящее не только с перспективы земли, он смотрит с перспективы вечности. Et quand tu regardes les situations de la vie, il ne regarde pas par rapport aux perspectives de la terre, mais plutôt aux perspectives de la parole de Dieu. Он бежит к Богу, а не от Бога. Il court vers Dieu, de la face de Dieu. Когда он имеет
конкретное слово он действует по слову. Когда он не имеет конкретное слово, он действует по принципам библейским. Et quand il reçoit une parole de la part de Dieu, il agit par rapport à cette parole. Mais s'il n'a pas reçu la parole, il agit par rapport aux principes bibliques. Потому что мы с вами понимаем, что Библия – это Слово Божье. Parce que nous comprenons avec vous que la Bible, c'est la parole de Dieu. И иногда христиане, мы говорим, Parfois, nous les chrétiens, nous disons что в Библии есть ответы на все вопросы. que dans la Bible, il y a la réponse à toutes les questions. Я немножко по-другому говорю. Moi, je dis un peu d'une autre manière. Я говорю, в Библии Je dis que dans la Bible, есть и ответы на вопросы, и принципы, благодаря которым можно ответить на все вопросы. il y a des réponses à toutes les questions, mais il y a également les principes par lesquels nous pouvons avoir réponse à toutes nos questions. Бывает, что какая-то ситуация у тебя есть. Il arrive que tu as une Ты situation, молишься, tu pries, и ты не получил конкретное рема от Бога. tu n'as pas reçu un réma concret de la part de Dieu, Ты не получил конкретное слово, tu n'as pas reçu une что parole ты знаешь, что concrète, Бог тебе сказал. que tu sais que c'est le Seigneur qui t'a parlé, Но mais ты знаешь Божьи принципы, как они tu connais действуют. les principes de Dieu qui existent. То есть у меня нет слова Je n'ai pas la конкретно, parole concrète, но Слово Божье говорит в таких ситуациях так, так и так. mais la parole de Dieu déclare que dans ce genre de situation, on doit agir de cette façon et de cette façon. Поэтому человек, который строит на камне, Voilà pourquoi la personne qui bâtit sur le roc, это тот человек, который действует, иногда, не имея слова, он действует все равно, отталкиваясь от принципа, который Бог дает. c'est une personne qui agit parfois quand il n'a pas la parole, mais par rapport aux principes que le Seigneur a donnés. Он отталкивается от этих принципов, Elle agit par rapport à ces principes, библейские принципы. les principes bibliques. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Потому что он строит на камне. Parce que lui, il bâtit sur le roc. И для того, чтобы тебе и мне строить свою жизнь, Pour que toi et moi, que nous bâtissons notre vie, свою семью, notre famille, свой бизнес, nos affaires, нету разницы, il n'y a pas de в какой différence. сфере. Dans quelle sphère, Прежде всего, avant tout, и тебе, и мне, нам нужно знать истину. et toi et moi, nous avons besoin de connaître la vérité. Истина La – это vérité, Иисус Христос. c'est Jésus-Christ. Истина – это Слово Божье. La vérité, c'est la parole de Dieu. Истина La vérité, – это Слово Божье. c'est la parole de Dieu. Итак, тебе и мне, нам нужно прежде всего взять истину. Toi et moi, avant tout cela, nous devons d'abord prendre la vérité Потому что Иисус говорит, тот, кто слушает мое слово et que le Seigneur dit que celui qui entend ma parole и исполняет их, et qui agit selon cette parole, он мудрый. il est sage. То есть мудрость заключается La sagesse se conclut dans le fait que в том, что я имею способность слышать то, что говорит Бог. du fait que j'ai la capacité d'entendre ce que le Seigneur me dit. Я слушаю проповедь, я слушаю слово, я читаю это слово. J'entends la parole, je lis la parole, je reçois И я практикую это слово. Это и есть мудрость. et je pratique cette parole. Et ça, c'est la sagesse. Аминь. Amen. Поэтому первый шаг, Voilà pourquoi нам nous- нужно с тобой слышать Слово Божье. Le premier pas, nous devons d'abord entendre avec toi la parole de Dieu. То есть создать атмосферу для себя, такую атмосферу, в которой ты будешь получать Слово. Créer pour soi une atmosphère que je peux recevoir, entendre la parole de Dieu. И второе, Deuxièmement, после того, как я получил Слово, après que j'ai reçu la parole, я услышал Слово, j'ai entendu la parole, теперь начинать действовать или же пробовать поступать в согласии с тем, что я только услышал. maintenant on va essayer d'agir, de faire par rapport à ce que je viens juste de recevoir. То, что я говорю, это очень основательно для нас, как верующие. Ce que je dis, c'est fondamental pour nous en tant que chrétiens. Потому что бывает так, что мы уже многое знаем. Parce qu'il arrive que nous connaissons déjà beaucoup de choses. Но когда речь идет о делах, Mais quand on parle des œuvres, они никак не соответствуют тому, что мы уже знаем. elles ne sont jamais conformes à ce que nous connaissons déjà. Мудрость и глупость La sagesse et le fait d'être insensé
Не я говорю, Иисус говорит, мудрость заключается в слышании и, по крайней мере, попытка поступать по слову. Глупость же, слышание и никаких попыток нет. Tel que dit Jésus, la sagesse du fait d'entendre la parole et d'agir par rapport à cette parole. Mais être insensé, c'est d'entendre cette parole et de ne pas agir selon cette parole. Многие из нас, мы говорим о христианских ценностях. Beaucoup d'entre nous, nous parlons des valeurs chrétiennes. Скажу так, не многие, скажу некоторые из нас. Je dis, bon, certains parmi nous, Некоторые из нас, d'autres parmi nous, мы слышим, nous entendons, мы знаем эти ценности. nous connaissons ces Мы valeurs. даже советуем кому-то по этим ценностям поступать. Nous conseillons même d'autres personnes d'agir selon ces valeurs. Мы цитируем Библию. Nous citons la Bible, Но mais поступаем ли мы сами в согласии с этими ценностями, которые и так черно по белому написано? est-ce que nous agissons par rapport à ces valeurs qui sont écrites noir et blanc? Вот что важно. Voilà ce qui est important. Не просто провозглашение принципов, Ce n'est pas juste déclarer les principes, не просто говорить о нашем знании, pas juste parler de nos connaissances, но действовать или поступать в согласии. mais agir ou bien fonctionner selon ce qui est écrit. Это есть строить на камне. Cela s'appelle bâtir sur le roc. Это есть строить на камне. Ça veut dire bâtir sur le roc. Аминь. Поэтому у тебя и у меня Voilà pourquoi toi et moi, мы имеем шанс или же возможность nous avons la chance ou bien la possibilité навести какую-то поправку в нашем строительстве или в нашей стройке. d'apporter quelques changements dans notre construction. Мы знаем, что нужно прощать, Nous savions qu'il faut pardonner. но наши знания, они бесполезны, если мы не делаем попытки прощать. Nos connaissances ne vaut rien si nous ne faisons pas d'efforts pour pardonner. Мы знаем, что Бог, Он ненавидит ложь, Он ненавидит клевету, Он ненавидит распри. Nous savons que le Seigneur n'aime pas le mensonge. Nous le savons tous. Но до тех пор, пока мы не прекратим этим заниматься, Mais jusqu'à ce que nous n'arrêtons pas d'agir de la sorte, мы не исполняем ничего. nous n'accomplissons absolument rien. Мы знаем, что Слово Божье – это истина, Nous savons que la parole de Dieu est la vérité, что Он дает фундамент хороший. qu'elle donne un bon fondement. Но все же продолжаем поступать по мирским, так скажем, стандартам. Et nous continuons à agir selon le standard du monde. Как быть? Comment? Как? Comment agir? Мы знаем, что Бог, Nous savons que Dieu, Он любящий, c'est celui qui aime. но Он также судья. Il est également le juge. И Он справедливый судья. Et c'est un juge qui est juste. Он не подкупной, Он не покупаемый, да? Не подкупный. Ce n'est pas un juge qu'on peut donner de l'argent pour Он changer sa décision. справедливый судья. C'est un juge qui est juste. И мы действуем, типа, ну, Бог поймет. Et nous agissons en disant que oui, Dieu va comprendre. Он же Бог, Il est Dieu. Он же любящий. Il est Да, celui qui Он aime. любящий. Oui, il est celui qui aime. Который из нас с вами здесь, дали нам волю, я убираю Канаду, мы там дома у себя. Ребенок раз так поступил. Меня он не слушает, меня не слушает. 10 раз ты уже даже не спрашиваешь у него. Он только получает бам! Что такое? Сколько можно тебе говорить? Comme vous et moi, pas au Canada, dans les pays là où nous étions, l'enfant agit d'une sorte, tu lui dis, tu lui fais la remarque, il ne réagit pas. À un certain moment, il reçoit. Il va crier, mais pourquoi je reçois? C'est parce que je t'ai déjà averti, tu n'as pas réagi comme ce que je t'ai dit. То есть, и у нас, как родители, у нас есть терпение. Et nous, comme les parents, nous avons un certain degré que nous pouvons Мы juste терпим attendre. раз, два, три, у кого как насколько хватает. Et nous avons une patience, chacun attend selon sa patience. Но где-то вот здесь какой-то, наверное, какой-то момент такой, когда это терпение, оно как-то вот на волоске уже. Mais il arrive un moment là où la patience devient comme un cheveu. Là. И тогда уже, упаси Господи, Et là maintenant, on fait très attention. потому что это так. Voilà, parce que c'est ainsi. Но мы знаем, что это неправильно. Nous savons que ce n'est pas la bonne chose à faire. Но иногда мы так действуем. Et parfois, nous agissons de la sorte. Видите, я говорю мы. Vous voyez, je dis nous. Почему? Я не говорю вы. Je ne dis pas vous, Я говорю мы. je dis nous. Потому что я тоже такой человек. Parce que moi aussi, je suis une personne pareille. Нам всем нужно меняться. Nous avons tous besoin d'être changés. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому важно, понимая это, все же строить на камне.
Voilà pourquoi il est important, comprenant tout cela, de construire ou bien de bâtir sur le roc ou bien la pierre. Потому что когда ты стоишь на камне, ты прилагаешь больше усилий. Parce que quand tu bâtis sur le roc, sur la pierre, tu fournis plus d'efforts. Там написано, что в Луке он пришел, не просто построил, он копал, он углубился. Знаете, вот этот процесс, когда он углубляется, тот просто он смотрит, он уже все, песок поставил в доме, все, а тот еще копает. Et comme il est écrit dans dans l'évangile de Luc, quand il est venu, il a creusé profondément. Почему же многие строят на песке? Pourquoi beaucoup construisent sur le sable? Во-первых, если чтобы строить на камне, понадобится больше времени. Parce que s'il faut bâtir sur le roc, sur la pierre, tu as besoin de beaucoup plus de temps. Нужно больше времени и усилий. Tu as besoin beaucoup plus de temps et beaucoup d'efforts. И, между прочим, это стоит намного дороже обычно. Et entre cela, ça coûte beaucoup plus cher. Поэтому мы сокращаем. Voilà pourquoi nous essayons un peu На de песке diminuer tout ça. легче, быстрее и дешево. Sur le sable, c'est rapide, moins cher. Итак, почему они так поступают? Потому что легче плыть по течению, чем пройти против него. Et pourquoi les gens agissent de la sorte? Parce qu'il est beaucoup plus facile de nager du sens du courant d'eau que d'aller du sens contraire. Легче жить, как все. Il est beaucoup plus facile de vivre comme tout le monde. Ну, все же так поступают. Mais tout le monde agit de la sorte. Все же так живут. Tout le monde vit de la sorte. Все же до брака-то пробуют все. Tout le monde essaie cela avant le mariage. Чем я? Почему я не как все? Pourquoi je ne suis pas comme les autres? Это идти по течению, это строить на песке. Ça veut dire que c'est aller comme tout le monde le fait ou bien bâtir sur le sable. Легче иногда заходить в церковь, чем иметь постоянство. Il est parfois facile de rentrer seulement à l'église que de venir de façon régulière. Это строить на песке. Ça veut dire bâtir sur le sable. Легче говорить о посвящении Богу, Il est beaucoup plus facile de parler de la sainteté au parler de Dieu. чем быть посвященным или Sans посвященным. être quelqu'un qui est dédié. То есть легче говорить об этом, C'est beaucoup plus facile de parler потому de cela. что жить посвященной жизни. Parce qu'avoir une vie de sainteté, Послушайте, консекрация. Жить посвященной жизни, avoir une vie de консекрация, consécration, это когда время, ты просто время забивает о себе. Знаете, c'est-à-dire parfois tu oublies toi-même, tu t'oublies toi-même. поймите, времени у всех 24 часа. Tout le monde a 24 heures. Посвященный человек, La personne qui est consacrée, он найдет в это время для Бога, обязательно. il va trouver en cela aussi le temps. Не de Dieu. посвященный, он Celui скажет, qui n'est pas видите, нет consacré, времени. il ne va pas avoir le temps. Поймите, на улице что? Снег. Oh, qu'est-ce qui se passe dehors? Il y a la neige. Посмотрим, понедельник на работу пойдешь или нет. On va regarder, est-ce que lundi tu vas aller au travail ou pas? Вы понимаете, вот посвященная жизнь, Vous savez, la vie qui est consacrée, да, есть снег. oui, il y a la neige. Но я же не умер, я еще дышу. Je ne suis pas mort, je respire encore. Это же не такой снег, что метр, там 2 метра, что я не могу выйти. C'est pas de la neige qui a 1 mètre ou bien 2 mètres que je ne peux pas sortir. Но представьте себе такую ситуацию. Essayez de penser un peu une Есть situation. снег, Qu'il y a la neige, вы пришли, vous êtes venu, и пастор не пришел. Что бы вы et думали? le pasteur n'est pas venu à l'église. Вот, Qu'est-ce que vous allez penser? вот маленький пример, просто Un вот, petit просто, exemple. ну, простой пример такой. Un Вы simple пришли, exemple. Vous и êtes venu. пастор, не дай Бог, он не пришел тот день. Et le pasteur ce jour-là n'est pas venu à l'église. Это вообще. Ça serait vraiment. Еще себя назвать служителем, еще муж был. Какой он служитель? Alors là, il s'appelle. Я из дома вышел. Moi, Такое je suis время, venu de la снег, maison. все. Смотри, я все. И он, наверное, сидит и телек смотрит. Et moi, je suis venu. Lui, certains, il est à la maison, il regarde la télé. Знаете, посвящение, ты думаешь не о себе только. La consécration, tu ne penses pas juste à toi-même. Я понял, что выхожу, снег стоит. Je comprends que je sors, que je vois la neige. Но даже если один человек придет, я должен быть там. Même si c'est une personne qui vient dans l'église, je dois être là-bas. Но так как я не знаю, придет один человек или нет, Et comme je ne sais pas s'il y a une personne qui viendra ou pas, то я должен пойти. je dois aller. Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi on parle?
не только пастор, и вы, которые прославление, служение, раз там, репетиции там и так далее. Это всегда, мы всегда крадем, мы всегда время, как сказать, отбираем, это время, его нет, не хватает всегда. Et ce n'est pas juste le pasteur, vous aussi, les gens qui sont dans l'adoration, nous prenons ce temps. Ce temps n'existe pas, mais nous le prenons quelque part. Я верю в пробуждение. Je crois qu'il va Я верю, что Бог просто будет приводить людей в церковь, люди будут каяться. Je crois qu'il va avoir le réveil. Amen. Сильно будет. Amen. Ça sera puissant. А сколько ты приходишь на молитвенное собрание для этих людей? Et combien de fois tu viens au culte de prière pour ces personnes? А, Oh, это посвящение. ça, c'est la consécration. Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi on parle? Я не ставлю это, чтобы как мы нас, как правильно, как-то Давид, я просто показываю, Je le что mets pas pour vous mettre la посвящение pression. это цена. Juste pour vous montrer que la consécration, c'est un prix. Ты посвящен жене, ты готов платить цену за нее. Tu es consacré pour ta femme, tu es prêt à payer le prix pour elle. Ты посвящена мужу, ты готов платить цену ради него. Ты живешь, понятно, что есть все, но ты его, ты все делаешь для него. Tu es consacré à ton mari, tu fais tout pour lui, tu fais tout pour lui. Это посвящение. C'est la concrétisation. Аминь. Amen. Легче проповедовать, даже говорить о десятине, нежели быть верным в даяниях. C'est beaucoup plus facile de parler de dîmes au lieu d'être fidèle aux aumônes. Ну, потому что всегда не хватает. Parce qu'on n'en a pas toujours assez. И ты скажешь, не хватает. Tu dis que je n'en ai pas assez. Но представь себе, если бы все имели такое отношение, то мы бы даже не собирались в таком здании. Et imaginez, si chacun avait cette compréhension, nous ne pourrions pas nous rassembler dans ce genre de bâtisse. Аминь. Amen. Иногда просто в конце года я как пастор церкви, я подписываю, как называется эти, как называется, реситы, ну эти бумаги, ну, реситы, да, реситы, ну на русском языке, реситы, вот так. И ну смотришь, ты можешь, человек, который работает, и студент, одинаковые, приносили пожертвования, смотришь, я просто, только в конце года я смотрю, я вообще не смотрю, то есть я особо честно, я тут не лезу. Ты смотришь, ты думаешь, Господи Боже, это студент, неужели с этим человеком они, как, ну как? Parfois, je me demande, cet étudiant et la personne qui travaille, quoi, ils ont les mêmes revenus? Это посвящение. C'est ce qu'on appelle Потому la что кто-то решил, Il y a я quelqu'un qui a pris посвящен décision. Богу. Je vais Я me буду consacrer à давать. Dieu, je vais donner. И то, что Он дает, позволяет покрывать все. Et tout ce qu'il donne, ça permet То есть de те, которые couvrir дают то, что ты даешь, но если бы все верующие были посвящены даже в даянии десятинах, какие были бы возможности у церкви иногда? Et si tout le monde était consacré à donner les aumônes et les offrandes, et essayer de comprendre quelles étaient les Я possibilités. просто показываю наше посвящение. Строить на камне, это когда ты говоришь, строить на камне, это строить на камне, это когда у тебя, то есть, знаете, вопрос десятины, это закон для тебя, ты отдаешь, да, трудности, но это Божье Богу. Вот это строить на камне. Bâtir sur la pierre, ça veut dire que des questions, par exemple, la dîme, les aumônes, ça c'est ce qui a Dieu, je le donne, que j'en ai beaucoup, que je n'en ai pas assez, je dois donner. Легче C'est beaucoup plus на facile песке sur la заметить pierre, sur le sable, сучок в глазе брата или сестры, нежели вынуть бревно, которое же торчит. c'est beaucoup plus facile d'enlever quelque chose qui est dans l'œil de son frère que de ce qui est debout. Послушайте, Écoutez-moi, легче c'est beaucoup plus быть facile, сторонкой, soit de côté, замечать все, что неправильно, de remarquer tout ce qui n'est pas fait correctement, критиковать, de critiquer, нежели сказать, я закачу рукава, de dire и я буду делать что-то, чтобы это изменить. je vais retrancher mes manches et puis je vais faire quelque chose pour apporter un changement. Строить на камне, Euh, послушайте, это труд. bâtir sur le roc, c'est un effort. И это труд, который ты и я, мы прилагаем. C'est un effort que toi et moi que nous mettons. Это как в семье. C'est comme dans la famille. Строить на камне, это когда каждый трудится. И жена не ждет, пусть он меня любит, пусть он мне доказывает, что он меня любит. Все. Каждый доказывает, что он делает правильно. Bâtir sur la pierre, dans la famille, ça veut dire que pas juste la femme qui attend qu'il doit me démontrer qu'il m'aime, mais tout le monde travaille à ce que, à démontrer que je t'aime, l'autre aime aussi. Потому что время, в котором мы живем, Parce que le temps dans lequel nous vivons, это время удобства. c'est le temps là où Это время скорости. il y a la vitesse et le confort. И мы не привыкли ждать. Nous ne sommes plus habitués à attendre.
Поэтому стоит на песке, много поэтому из-за этого некоторые строят на песке. Voilà pourquoi pour cela, beaucoup bâtissent sur le sable. Потому что на камне, как я говорил, нужно время, нужно, как называется, пель, как называется, лопату там, или знаешь что. То есть это время, это грязь вокруг твоего двора, это, вот, это время. Но мы живем в таком времени, когда люди, мы хотим fast food. Fast, very fast food. Nous vivons dans un temps là où les gens sont dans le confort, ils veulent quelque chose qui est beaucoup plus rapide, alors que bâtir sur la pierre, c'est de la saleté autour de ta maison et ça prend du temps. Я хочу жениться сейчас и прямо сейчас хочу жениться. Je veux me marier maintenant et maintenant même. Хочу выйти замуж. А когда? Сейчас. Je veux me marier moi aussi, mais maintenant. Это на песке, это песок. Ça, c'est le sable. Вы понимаете? Comprenez? Это мы поколение фастфудов. Nous sommes devenus la génération de fast-food. Покупаешь машину. Tu achètes une voiture, Ну, здесь как-то спина, вот, надо купить другую, чтобы кресло было, как-то, чтобы форма была, кресло, знаешь, чтобы она облегала хорошо. Надо менять машину. tu dis que ici, Удобство должно la быть. chaise, c'est pas trop confortable pour le dos, il faudrait que ça puisse être comme un siège capitaine. Нажимаю на газ, но как-то педаль, не очень сразу. Надо, чтобы сразу секунды уже 100 километров в час будет. Сразу так нажал, бум, я почувствовал мощь, вот Маша, вот Tu appuies машина. sur le gaz, tu veux sentir que la voiture puisse démarrer rapidement, qu'il y ait la vitesse, la puissance. Il faut changer la voiture. То есть, вот как теперь мы живем. Voilà comment nous vivons maintenant. Это стройка на песке. Ça veut dire bâtir sur le sable. Строить на камне, Bâtir sur la pierre, sur le roc, это надежно. c'est beaucoup plus... Мы должны понимать одно. nous devons comprendre une chose, Хоть на камне ты строишь, или я строю. et que tu puisses bâtir sur le roc, sur la pierre, Хоть на песке, que ça soit sur la terre, так или иначе, qu'on le veuille ou pas, каждый дом будет испытан. chaque maison doit être expérimentée. Вот в этом-то и вопрос. Voilà la question. Что, ты на камне построил, у тебя испытания не будет. То есть испытания не выбирают дома, они придут и к этому дому, и к этому дому. Que tu as construit sur la terre ou bien sur la pierre, chaque maison sera tentée. Et le moment viendra pour la tentation. И тогда только открываются. Et on sera seulement, en ce temps, on saura seulement, Мы откроем для себя, nous allons ouvrir pour nous-mêmes что основание было зыбким. et que le fondement était solide, Было зыбким. qui n'était pas solide. Давайте подумаем, как мы с тобой строим свою жизнь. Essayons un peu de penser comment toi et moi, nous bâtissons notre vie. Если не сегодня, Si ce n'est pas aujourd'hui, если не завтра, si ce n'est pas demain, то послезавтра qu'après-demain, все равно испытания придут. il viendra toujours des tentations. Каждый дом будет испытан. Chaque maison sera tentée. Каждая семья будет испытана. Chaque famille sera tentée. Каждая церковь будет испытана. Chaque église sera tentée. Нету разницы. Il n'y a pas de différence. Нету Il n'y a разницы. pas de différence. Нету Il n'y разницы. a pas de différence. Поэтому Voilà pourquoi Бог дает тебе и мне Dieu te donne à toi et à moi, через такое слово. au travers de cette Я parole, остановлюсь сейчас, тогда воскресенье я продолжу. je vais m'arrêter ici. Чтобы et le мы prochain немножко vendredi, que nous essayons un peu Подумали de réfléchir над тем, sur как мы строили, comment nous avons bâti. и есть ли возможность что-то изменить сегодня. Est-ce qu'il y a la possibilité de changer quelque chose maintenant? Я еще никого из вас не видел. Je n'ai pas encore vu chacun d'eux. И я сам тоже так не поступаю. Et moi aussi, je n'agis pas de la sorte. Я прихожу к тебе домой. Je viens chez toi à la maison. Ты купил дом, или, как ты там живешь в этом доме, в гости прихожу. Tu as acheté à la maison, bien tu vis dans cette maison. Я Je прихожу к тебе viens домой, просто в гости. chez toi à la Я maison. тебя спрашиваю, visite. как основание твоего дома? Je dis, quel est le fondement Ну, de кто ta так maison? спрашивает у нас? Qui Ну, pose никто же ce не genre de спрашивает. questions? Personne ne va poser ces questions. Ну, мы же смотрим, ламп, люстра, там, О, les люсtres, там la какие maison. ручки. То есть, Voyons les poignées.
может быть, кто-то так, может, он какой-то профессионал, да? Если он не профессионал, ну, как бы он по работе сразу инстинкт, обычно мы смотрим, о, там какая-то лестница красивая, да, лестница красивая, то есть все мы смотрим внешне всегда. Quand nous venons chez quelqu'un, dans sa maison, nous regardons ce qui est extérieur. Nous ne regardons pas comme les professionnels pour voir le fondement. Ну, послушайте, Écoutez-moi. это внешнее, Ce она qui будет est испытана. extérieur sera tenté. Она будет испытана. Ça sera tenté. Она будет испытана. Elle sera tenté. Поэтому думай Voilà об pourquoi основании. pense sur ton fondement. Думай об основании. Смотри, Лена улыбается. Кто-то спрашивает основание, не? Je vois Lynn en train de rire. Дом стоит, не падает. Он не обращал внимания на то, что внутри, в этом отношении. Да. Да. Я вспомнила эту фразу, он часто ее повторял. Аминь. Когда на камне, знаешь, то есть Он есть s'est battu где-то sur la уверенность pierre. в тебе, внутри есть какая-то уверенность, когда ты стоишь на камне. À l'intérieur, tu es confiant parce que tu as bâti sur la pierre. Когда ты строишь на лжи, на обман, Et quand tu bâtis sur le mensonge, ты боишься, чтобы когда-то правда тебя не догнала. et tu as peur qu'un jour, que la vérité ne puisse pas te rattraper. А Библия говорит, что дела их последуют за ними. Et la Bible déclare que leurs œuvres les suivront. Поймите, строй правильно. Comprenez, bâtissez correctement. Но если уже были какие-то неправильные вещи, сделаны уже, S'il y a déjà des choses qui ont été faites qui ne t'ont pas été faites correctement, Бог это Бог надежды. le Seigneur c'est un Dieu qui donne l'espoir. Поэтому я вас приглашаю в следующее воскресенье. Voilà pourquoi je vous invite le prochain dimanche. Мы продолжим эту тему. Nous allons Аминь. continuer ce Давайте thème. встанем. Mettons-nous debout. Бог это Бог надежды. Le Seigneur c'est un Dieu d'espoir. Даже если сейчас ты заметишь, что фундамент рухнет, послушайте, это не конец мира. Même Аминь. si tu remarques maintenant que le fondement, la base se brise, ce n'est pas la fin du monde. Бог это Бог надежды. Dieu, c'est un Dieu d'espoir. Бог может восстановить. Dieu peut rétablir cela. Он Бог восстановления. Il est le Dieu qui rétablit. Он Бог, который исцеляет внутренние раны. Et il est le Dieu qui guérit les Он Бог, который blessures intérieures. воскресяет мертвых. Et il est celui qui ressuscite les Он morts. Бог, который выводит из проклятия. Il est le Dieu qui fait sortir de la malédiction. Аминь. Аминь. Поэтому ты и я, послушайте, есть надежда Voilà на нашем pourquoi Господе всегда. toi et moi, nous avons toujours de l'espoir de la Бог part de это Бог notre Dieu. надежды. Notre Dieu, c'est un Dieu Бог d'espoir. надежды. C'est un Dieu d'espoir. Но послушайте, обращай внимание на слово. J'aimerais que tu puisses prêter ton attention à la parole. Обращай внимание на исполнение слова. Tu dois prêter attention à la réalisation de la parole. И посмотри фундамент. Et regarde le fondement. Закладывай фундамент. Потеряй больше времени. Bâtis un bon fondement. Вы там Perds plus de какая-то temps. там девушка, там сестра, муж, там парень, все. Возьми больше времени, не спеши, это песок. Que ce soit la fille, que ce soit le garçon, prends le temps. Ne te dépêche pas. Ce sera seulement le sable. Возьми время. Prends le temps. Строй на камне. Bâtis sur Молись, la pierre. Господь, он или не она, или он Prie, не он. demande Seigneur, c'est elle ou bien c'est lui. Господи, мне это взять за эту работу, не взять за эту работу. Как это Сеньор. повлияет потом на мою духовную жизнь? Seigneur, est-ce que je dois prendre ce travail ou bien je ne dois pas prendre Даже работа. Même le travail, Молись об этом. tu dois prier pour cela. Это позволит мне расти, или потом я вообще узнаю, я вообще забуду, как даже церковь выглядит. Ça va me permettre de grandir ou bien je vais oublier même comment apparaît l'église. Это все ценности, которые внутри тебя. Ты должен выработать внутри себя какие-то ценности в жизни, просто по жизни. Tout cela, ce sont des valeurs que tu dois apprendre, que tu dois bâtir à l'intérieur de toi. Аминь. Amen. Давайте будем молиться. Аллилуйя, приди. Господь Бог, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur Dieu, nous te remercions. Мы говорим спасибо Тебе за Твою Nous милость. te disons merci. Господь, спасибо Тебе за Твое Слово. Merci pour ta parole. Господь, мы являемся строителями. Seigneur, nous sommes des bâtisseurs. И каждый из нас Et chacun d'entre nous, строит свою жизнь. sa vie, Каждый chacun строит свою жизнь. bâtit sa vie. Господи Божий, Oh Seigneur, мы нуждаемся в Твоей мудрости в этом nous avons строительстве. besoin de ta sagesse pour bâtir. Господь, мы нуждаемся в Твоем Слове. Seigneur, nous avons besoin de ta parole. Боже, мы нуждаемся в Твоих принципах. Seigneur, nous avons besoin de tes principes. Для того, чтобы построить свой дом, свою жизнь, Боже, свою репутацию на камне, но не на песке. Pour
que nous bâtissons notre vie, notre réputation sur la pierre et non sur le sable. Потому что все, что на камне, оно устоит. Parce que tout ce qui est bâti sur la pierre va demeurer. Камень же – это Иисус Христос. La pierre, le roc, c'est Jésus-Christ. Камень же – это ты, Иисус. La pierre, c'est toi, Jésus. Значит, тот, который строит свою жизнь согласно твоим принципам, он строит на камне, и он не должен бояться наводнений, он не должен бояться стихийных бедствий. Ça veut dire que celui qui construit, qui bâtit sur ta parole, il bâtit sur toi, il ne doit pas avoir peur des inondations, peur des torrents. Эти вещи будут приходить. Ces choses arriveront, Но наш дом устоит. mais notre maison va demeurer. Аминь. Amen. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Славим имя Твое святое. Nous élevons ton nom, Saint. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Я понимаю, что это очень простое слово. Et je comprends que c'est une parole simple. Мы знаем, мы слышали об этом. Но я просто хочу, чтобы Savons, я nous также connaissons. взяли его очень просто. Je voulais qu'on puisse l'apprendre également Чтобы de в façon этой simple. простоте мы что-то услышали. Dans cette simplicité que nous entendions. Аминь. Amen. Пусть Бог нас благословит. Сейчас будем жертвовать. Que le Seigneur nous bénisse le temps des aumônes et des offrandes. Аллилуйя. Alléluia. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей дни. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.